удовольствием и гордостью награждал Руслана, сотрудника нашей дежурной части, за храбрость и за отвагу. И я рад, что в полиции есть такие люди, офицеры, с которых можно брать пример. Я, как сотрудник дежурной части, находясь на службе, принял звонок от женщины, которая сообщила, что ее ограбил мужчина, который сорвал с нее цепочку с крестиком, после чего он скрылся на автомобиле ВАЗ-2106 зеленого цвета. Направляясь домой после несения службы, мною был замечен данный автомобиль, в котором находился гражданин. Я остановил проезжающий рядом э, автопатруль дорожной службы, и которому объяснил, что данный автомобиль проходит по ориентировке, после чего совместными усилиями данный гражданин был задержан и доставлен в районное отделение полиции. Спасибо. Спасибо. Ну, стоял, торговал овощами, проходила девушка мимо, увидели цепочку, я подбежал сзади, ну, она зашла в проулок, я подбежал сзади, ее как бы взял за цепочку и ну, как бы, сорвал и побежал. При выходе меня остановил молодой человек.